Гарет, мощность примерно 480 лошадиных сил Корч, кулачковая коробка Вес минимальный Едет против пенинской двушки Илюхин Казачевка В двушке 190 примерно лошадиных сил Мотор штанцеклапанный на ресивере вот Это конечно мощная коробка 480 лошадиных сил Если пройдите синюю десятку Вот это он за рулем Просто десятку не успели собрать. Кстати, Opel с 160 лошадиных сил. Едет. Так, сейчас чистое время левой полосы. 14,3, грязный 14,5. Итак, едет. Едет против Милованова Константина. В так, на старт выезжает КТР, стейдж 1, выхлоп, чип, примерно 600 лошадиных сил, Москва, про сервис, про сервис, Дел, делался про сервисы, вчера, кстати, меня на нем прокатили, просто космос, он так едет, едет против Эклипса, в Эклипсе 30-й 500 лошадиных сил, 600 против 500, в обоих полный привод, в КТР автомат, Олег. но он быстрее механики, в Эклипсе механика, Ярченко Олег, город Москва. Эклипс попал в турбу яму на второй передаче. Пошел третья. Эклипс надувает за Петром, но он его не догонит. Но у Петра был фальстарт. Время не отсекло. Показал с погрешностью у ГТР 12.179. Чистое время левой полосы 12.801, Грязные 13.017. Симарев 1. Город Орел. Наш постоянный участник. Турбина 30, 35 город, расчетная мощность 550 лошадиных сил, лучшее время 11 2 на открытии в Рязани. Но я могу сказать, одна запчасть немного подходила и не получилось проехать полную силу. Вообще Эва должен ехать из 11 и он поедет. Очень сильный. Едет против московской приоры на 28-м городе. Ну, примерно ну, 280 лошадей в приоре.